Мої вітання, шановні та оглядачі. Ви дивитесь програму від першої особи. Я Оксана Васильова. І сьогодні, ви, шановні та маєте унікальну можливість зазирнути трохи у майбутнє, адже спілкуватися ми будемо із народним депутатом України, президентом партії Правда, Дмитром Олександровичем Витвицьким. Доброго вечора! Здравствуйте. Дмитро Олександрович. Перейдемо одразу до запитань на цьому тижні. Розглядався ваш законопроект про скасування віп-пенсій. Чи... Зменшили депутаты судьбы пенсии. Рассматривался мой законопроект. Речь идет о том, что после того, как были изменения пенсионной реформы приняты, все равно у нас получилось вопрос полностью не решился. Разница в пенсиях в 10 раз. То есть минимальная пенсия, которую получают миллионы наших граждан, миллионы украинцев. Это 700. 64 гривны, и на будущий год планируется проектом бюджета 840. То есть постепенное повышение, но это повышение на копейки. В то же время бывшие народные депутаты, бывшие чиновники, которые получали до пенсионной реформы по 40 и 20 тысяч, так и осталось, так и получают. А нынешние, которые выходят на пенсию, получают в 10 раз больше. То есть я считаю разница... В 10 раз это слишком большая разница, которая в нашей бедной стране при нашем бедном бюджете, при дефиците пенсионного фонда быть не должно. Но еще второй момент, который отражен в этом законопроекте, это выходное пособие. То есть народные депутаты получают при выходе на пенсию, это называется в народе, золотое рукопожатие или золотой парашют, 160 и 200 тысяч гривен. Люди проработали тоже по 30-40 лет, но выходного пособия ни, никакого нет. И почему такие разные условия в одной и той же стране? В Конституции говорится, у всех равные права и право на пользование благами тоже одинаковые для всех граждан Украины. Поэтому этот законопроект, я думаю, он не запоздалый. Хотя уже была пенсионная реформа и сократили этот разрыв от 40-20 раз 10 раз отличие от пенсии. Но при рассмотрении депутаты, вы знаете, не очень хорошо к этому относятся. Мне говорили, коллеги конкретно, Дмитрий, тебе еще рано на пенсию, поэтому ты такие законопроекты подаешь, вообще-то не нужно лезть в эту тему. И в итоге голосования в зале за мой законопроект было 30 народных депутатов. В основном это фракция Коммунистическая партии и позафракцийник. То більшість большинство Верховної Раді України на трісні одного голоса не дали, не піддержали таку законодавчу ініціативу. І це на жаль. Знаю, що вже на наступному тижні буде розглядатися ще ваші два законопроекта. Один з них є напрочуд актуальним для всієї України. Це наповнення місцевих бюджетів. Як гадаєте, чи підтримають цю вашу ініціативу, ваші колеги в кулуарах парламента. Мои коллеги поддерживают такую инициативу. Вообще в бюджетном комитете часто ведется густо эта дискуссия и поддержка есть. Ведь мы все прекрасно понимаем, вот даже те же поездки в села, в города, мы видим бюджеты местные пусты. Это бю бюджеты проедания, в них есть деньги только для выплаты пенсий, зарплат работникам бюджетной сферы и остаются вообще копейки на все остальное. Ни о каком развитии речи нет. Даже в крупных городах, таких как и Кировоград. И без местных бюджетов мы будущего никакого не видим. Мы ну, ничего создать нового не сможем. Потому что. Люди выбирают местных депутатов, выбирают себе мэров, задают им вопросы, когда будет дорога, когда будет освещение, когда будет остановка, когда будет транспорт общественный. И даются на выборы обещания, хотя прекрасно мы понимаем, но без денег в бюджете все это создать невозможно. А сейчас то, что зарабатывается в том же Кировограде, деньги идут в Киев, и получить обратно от киевских чиновников деньги невозможно. То есть тот чиновник из окна своего Мерседеса не видит проблемы Кировограда или райцентров, или тем более сел. Он о них не знает и знать не хочет. Поэтому, я считаю, нужно наполнять местные бюджеты. В моем законопроекте именно говорится, если просто сказать, ну, чтобы э, деньги не уходили все централизованно наверх, а потом попробуй добейся, оттуда получи 10 подписей, там, и коррупция начинается, и взятки, и все что угодно, и хроника потом милицейская уже идет необходимо все-таки оставлять налоги, даже часть НДС, я считаю, как развитых странах, местных бюджетах, для того, чтобы люди могли прийти к мэру, задать вопросы, получить ответ, как он деньги освоит и что он сделает реально. Иначе мы просто говорим ни о чем. И без местных бюджетов развития на местном уровне не будет. Я думаю, этот законопроект, он уместен был давно. И на сегодняшний день уже жизнь сама доказывает, Нам необходимо наповнити місцеві бюджети. Спорядку з цим неможливо. Як будуть голосувати депутати? Ну, я завжди сподіваюся на лучшее і сподіваюся на підтримку. Другий ваш законопроект високо оцінили спеціалісти наукового управління Верховної Ради. Мова йде про доплати сільським вчителям та лікарям. Як гадаєте, чи підтримують ваші колеги цю ініціативу? Та річ йде про законопроект 8651. В этом законопроекте речь идет о том, что работникам здравоохранения, культуры, образования необходимо повышать зарплату и необходимо все-таки людей заинтересовать. То есть там конкретно, согласно законопроекту, учителя, врачи, работники культуры ежегодно будут получать помощь для оздоровления, вознаграждения за добросовестный труд и помощь для решения социально-бытовых вопросов. Размере должностного оклада. То есть вот эти три направления ⁇ это для всех, не только в сельской местности. А отдельно еще для сельской местности 25% доплату. То есть всем учителям я предлагаю сделать такие поощрения, плюс повысить от 10 до 30% заработную плату по, по всем регионам Украины. На 10-30% повысить заработную плату в зависимости от выслуги лет. То есть больше человек проработал на этом сложном месте. У меня мама работала преподавателем, я знаю, что такое быть и преподавателем. 6-8 часов почитаешь лекции, уже вечером и говорить не хочется, и сил не. А еще ты проверять, и планы создать. Да, и достаточно сложно, но ты работаешь с людьми и с детьми. Достаточно, скажем так, трудоемкий процесс, который необходимо оплачивать. А плюс 25% еще для сельских учителей, работников культуры и здравоохранения это необходимо. Это, опять же, показывать жизнь. То есть, ну вот поездки даже взять по райцентрам и селам Кировоградской области. В школах не хватает учителей. Там 19, например, детей в школе, 10 учителей, а предметов больше, чем учителя. И для того, чтобы ну, получать полноценное образование, то же самое в медицине. Необходимы специалисты, учителя, профессиональные, работники здравоохранения. И мы для того, чтобы люди остались работать в селе, должны им предложить большую зарплату. Иначе ну, люди обращаются к директорам школ, заведующие факультетом, к народным депутатам, к областным депутатам, к депутатам районным. Звонки поступают там на всевозможные управления, на горячие линии, здравоохранение, медицину. Но как можно, ну точечно, можно какой-то вопрос решить и в одну школу или в две специалистов предоставить. Но нужно для того, чтобы специалисты сами хотели этим заниматься, повышать им заработную плату, но по-другому не получится. Я тоже надеюсь на поддержку законопроекта, но ну, хотя бы в первом чтении его можно поддержать, а дальше уже доработать могут и чиновники из правительства, которые хорошо владеют этой ситуацией. Это ни для кого не новость, то что эти сложности есть и их необходимо решать. Зважаючи на видобувну специфіку нашого регіону, то у Кіровограді напрочуд помітними і більш ніж актуальними є борди із такими слогами. Ваші борди. Кіровоградцям доплату за екологію. Чи має цей заклик законодавчу базу? Так, да, я зареєстрував законопроект номер 9145 Це випробування вже звучить десятиліттями. доплата для людей, которые проживают на загрязненных территориях. Это во многих областях Украины вопрос актуальный. Президент Украины Виктор Янукович в своем обращении и во время звонков из регионов, в своем обращении к гражданам говорил о том, что кстати, один, по-моему, из первых или начальных вопросов были экологически загрязненные территории, будут ли доплаты. Это программа, о которой много говорится. Я для этого сделал законопроект, чтобы ну, конкретики перейти и развивать эту инициативу. И глава государства сказал, да, правительство определится, какие территории загрязнены, и мы будем решать вопрос людям по доплатам. Человек, который на такой территории живет, он и зачастую больше болеет. И сложнее все это оплачивать, чем дальше, потому что у нас бесплатная медицина, мы знаем, на чем она заканчивается. Когда приходишь в больницу, все равно дают список лекарств, которые нужно купить. Это же не секрет, мы все это прекрасно понимаем. Эту инициативу, я думаю, не нужно замалчивать, ее нужно развивать. Именно в развитии этой инициативы... Это э, не моя какая-то личная инициатива, но нужно, чтобы общество понимало, есть загрязненные территории, и будет поручено в моем законопроекте, так и сказано, кабинету министров определиться, какие территории именно загрязненные, и э, стоит ли людям делать доплаты. Доплата 25% от прожиточного минимума, но ну, я уверен, эти 200-300 гривен в месяц для жителей загрязненных территорий это будет хорошее от государства подспорье для того, чтобы уравнять в качестве жизни с остальными гражданами нашей страны и выполнять статьи Конституции. Желтые воды получают доплату. И в, бюджете на, в проекте бюджета на 2012 год 13,5 миллионов желтым водам выделяется, потому что перерабатывается урановая руда. Но ведь в Кировограде и в Кировоградской области тоже добываются урановые руды, и тоже есть определенные сложности, ведь статистика говорит о том, что 20% больше люди болеют. Поэтому, я думаю, нужно эту тему не замалчивать, хорошо в ней разобраться, и когда правительство будет говорить о Украине в целом, не забыть Кировоград для того, чтобы Люди теж получали то що та їм положено по закону. Думаю, це саме у цій ініціативі підтримка Кіровоградщини вам забезпечена. Я вам дякую за участь у нашій програмі. Ну, Нагадую, шановні та що сьогодні ми спілкувалися із народним депутатом України, президентом партії Правда Дмитром Олександровичем Витвицьким. Усього вам найкращого. Побачимось.